После армии я не знал, с чего начать жизнь. Армия, конечно, закаляет тело и дух, но к офисной жизни не особо готовит. Тем не менее, устроился в одну канцелярскую фирму. Серьезное предприятие, и степлеры, и ламинаторы, и даже цветные бумажки с липким краем. Работы много, но в основном я был местным парнем на побегушках. «Александр, сбегай! Александр, подай! Алекс, перенесите этот шкаф втроем!» Ну, думаю, карьеру начну с мускулов. Через 3 недели работы в фирме стукнуло 10 лет. Решили праздновать в ресторане. Как говорится, не в столовке же. Все в костюмах, платьях, прическе и я в свежевыглаженной рубашке. И даже при галстуке, если не считать, что он был из школьных запасов. Танцы начались после третьего тоста. Подошел к женщине, которую до этого не видел, и пригласил ее на медленный танец. Такая, знаете, элегантная, ухоженная, с глазом лукавым и легким ароматом чего-то очень вкусного. Явно не наши офисные бутерброды. «Ты у нас новенький, да?» – с улыбкой спросила она. «Да, Александр. Я месяц как из армии и прямо к вам на склад. А я Ира, работаю на упаковке». «Ну что ж, теперь у тебя есть свой проводник в мир гофрокартона». И подмигнула она. Танец прошел на ура. Ира явно чувствовала себя уверенно. У меня даже голова закружилась, и не от шампанского. «А я, между прочим, думал, что ты преподаватель с кафедры женской логики», – ляпнул я. Она засмеялась заразительно, так что даже официант улыбнулся. Мы уже хорошо прижались друг к другу, когда рядом вырос мужичок ростом мне по плечо и с лицом, как у мопса, в обиде. «Ирина», – сказал он с претензией, как будто я занял его место на любимом кресле. «Ты это чего к нему прилипла?» «А это потому, что он не наступает мне на ноги, Толя. В отличие от тебя». Пока он пытался потянуть ее за руку, я вежливо, но твердо встал между ними. Он толкнул меня, я по инерции слегка наступил Ирине на ногу. Она охнула, а я рефлекторно, слегка приободрил мужчину локтем. Ну так, чисто по-дружески. И он сел, внезапно. Потом ушел, сопровождаемый 2 коллегами. «Это что, был твой муж?» – тихо спросил я, пока Ирина наблюдала, как его уводят. «Ну формально да, по документам, а так, скорее бытовое недоразумение. Понимаешь, после того, как сын уехал на учебу, у нас все развалилось. И как мы все прояснили, вечер продолжился. Ирина не ушла, подруги отговорили. Да оставайся, у тебя теперь телохранитель в наличии». И мы танцевали, смеялись, шептали на ухо. В какой-то момент мне показалось, что я снова на учениях, только теперь задача не провалиться в глазах Ирины. Когда она собиралась домой, я надел на себя образ джентльмена. «Провожу тебя, мне будет спокойнее, если ты попадешь домой без происшествий». «Ох, Александр, если бы ты в мои 20 был такой настойчивый, я бы тебе...» И она не закончила фразу, но весело хихикнула. У дома свет не горел. «Подожди здесь, я разведаю», — сказала Ира. «Если муж уже спит, махну тебе из окна». Через пару минут окно на 3-м этаже открылось, и Ирина помахала мне рукой. Я поднялся. Она встретила меня фразой: «Толя храпит так, что точно никто ничего не услышит». «Проходи, мой защитник, на кухню, там безопасно». Я скинул куртку и уселся на мягкий уголок. Ирина села рядом и потянулась губами ко мне. Там на кухне все и закрутилось у нас, да еще и под храп ее муженька. Да, Ирина намного старше, но с ней было тепло. Она смотрела на меня не как на мальчишку, а как на мужчину, пусть и юного. Так завязалась наша странная, немного сумасшедшая дружба. Мы иногда встречались на работе. По выходным, когда ее муженек уезжал на рыбалку, также встречались. Она шутила, что я ее личный отпуск. А я называл ее своим неофициальным наставником
по женской логике.